Что-то я не знаю, распускается он или нет. Здесь от мак отцвел уже. Я вроде видела только вот такими вот, не цветущими шариками. Растет. Оливки старые. Упс. Их бы надо тоже покосить, в общем-то, и привести в порядок. Ну, елки-палки. Столько вложенных денег и средств, и в итоге просто запущено все.